Сегодня какой-то 1 февраля. Вот. Идем, рыбалка, Байкал, красота. Таким макаром идем. Идем рыбачить. Рыбалка на омуля. Вот такая вот красота под нами. Лед крепкий. На нем машина ездит. Он около 30 сантиметров. Ну, может, даже больше. Но если машину удерживает, то и нас выдержит. Вот. Там он, та самая легендарная шаманка. А вот там уже по льду машина ездит. Мы идем пешком. Вот выбрали такой день. Сегодня суббота. Хорошая погода, тишина. Вот маленький перерывчик. Такой красивый лед. Просто. Красота. Чаепитие. Вот там машина какая-то. Ой, красота. Вот, смотри, красота. Мы уже выдвинулись дальше. Ой, блин. Вот мы уже сейчас гонки бурить будем. Вот там вот машины стоят. Вон там тоже машины стоят. Потом и кровью мы сделали первую лунку. Еще надо сейчас вторую будет делать. Вот у нас первый улов. Ну, хоть ширка уже что-то. Ну, по-другому он вроде ротан называется. Но все равно какой да никакой улов. Еще одна ширка. Ну хотя бы она у меня есть, не только у тебя. Ну и чё? Другого тебя рыбачить. Я сюда не за ширками пришел. Я обрыбился. Только собирались переходить на другое место. Я достаю, даже не знал, что здесь рыба есть. Вот раз. И вот два. Дуплетик. Хоть рыбу, ой, хоть куриц покормим. Вот мы, короче, сейчас переходим в другое место. Там сейчас будем делать лунку. Но хотя бы уже дуплетик есть. Ну, правда, ширки, но хотя бы куриц покормим. Мы сейчас переехали, так скажем. Вот сколько рыбаков, там машин куча. Будем здесь пробовать. Ну, вот, короче, где пока что только такой улов. 6 широк. Вот. Рыбачим с одной лунки. Ой. Кстати, солнце уже не видно, что-то где оно вообще. Но погода хорошая. Мы опять пьем чай. И ну вот у меня тут удочка стоит. Ну вот, короче, конец рыбалки. Такой вот улов, 6 широк. Но ничего, главное, как говорится, не рыба, а сам процесс. Ну, сейчас мы будем продвигаться домой. Ну, вот так вот прошел наш день. Ну, все, мы уже идем домой. Конец рыбалки. Ну, хороший день был. Ну, он еще не закончился, конечно, но все равно. Вот мы вот таким макаром идем. Приделали эту
Ну, короче, как это, привязали санки Данила к моим, и вот несем. Там подушки ездят, ну, как это сказать, передвигаются правильно, ну, или как это, они же как бы воздушные, но они и не плывут, и не едут вроде бы, летят, что ли. Ну, как говорится, я, правда, это уже несколько раз сказала, но все равно мы шли не ради рыбы, а чтобы хорошо время провести. Ну, мы понимали, там 6 широк, но все равно, ну, хотя бы куриц по кормам. Вот, но все равно мы хорошо время провели, шаги намотали, 7 километров туда, 7 обратно. Получается 14. Вот. Ну, сейчас мы чуть-чуть посидим и уже дальше пойдем. Ну, до берега чуть-чуть осталось. Вот. Ну вот, мы разошлись. Данилу в ту сторону идти, а вот мне туда. Но у меня еще примерно до берега, не знаю сколько километров. Ну, не знаю, километра 2, наверное, примерно, а может 3, я не знаю. Но ничего страшного. Сможем. Тут еще надо следить за санками, чтобы ничего не потерять. А то так до дома дойду, там без бура, например. Как красиво все-таки.